Для нас это еще все очень болит. Мы это очень хорошо помним, прошли это на себе, пронесли. Но самое страшное, то, что практически ни один человек за это не понес на сегодняшний день наказание и эти люди голосовали за эти законы. В час дня будет сессия облсовета, где сидят практически в полном составе те депутаты, которые проголосовали в поддержку действий, которые происходили в Верховной Раде в Киеве. Мы за не увидели никаких изменений, никакого наказания. Никакого привлечения к ответственности ни в Запорожской области, ни в Киеве. И этим самым действием мы в том числе показываем, что мы ничего не забыли. Мы будем продолжать, возможно, другими путями, да, мы не устраиваем на сегодняшний день Майданы и так далее, другими действиями заставлять привлечь к ответственности всех, кто виновен и к тому, что происходит, произошло и происходит на Украине, потому что все действия на Майдане, мы прекрасно понимаем, что они стали толчком к тому, что происходит на сегодняшний день, и к тому, что продолжается разворовывание будь как местных, так и центрального бюджета. И мы будем искать, анализировать, собирать факты. И раз наши правоохранительные органы ничего не делают, самостоятельно собирать фактаж для основы получения ответственности.